Друзья, всем привет! Сегодня у нас на обзоре хит в индустрии отопительных печей-каминов, сочетающая в себе не только красоту и надежность, но и приятный ценник для потребителя. Встречайте! Чугунная отопительная печь-камин Everest SH14. Итак, уже с самого первого взгляда данный прибор выделяется своим стильным и лаконичным дизайном. Он прекрасно впишется в любой современный интерьер, будь это старая классика или современный лофт. Отопительный агрегат сделан из качественного жаростойкого чугуна ГОСТ 14-1285, что гарантирует надежность и долговечность в эксплуатации. Чугун – это эталонный теплоаккумулятор. Он медленно нагревается, а после долго и равномерно отдает тепло, создавая нужную, комфортную для вас температуру. Технические характеристики впечатляют. Мощность 14 кВт позволяет эффективно отапливать помещение объемом до 280 кубических метров. Вертикально вытянутая форма топки – это не просто дизайнерское решение, она обеспечивает более широкий обзор на пламя, позволяя наслаждаться игрой огня в каждой части топочной камеры. А чтобы обзору не портил нагар, инженеры предусмотрели систему «Чистое стекло». Она создает воздушный барьер, который препятствует оседанию сажи, сохраняя стекло кристально чистым. Подключение дымохода у данного экземпляра предусмотрено сверху, диаметром 150 мм. Для управления процессом горения есть удобная ручка под дверцей. Она регулирует подачу воздуха через колосниковую зону и зону вторичного дожига, позволяя настроить оптимальный режим работы под ваши нужды. Также один из важных элементов эффективности – это чугунный пламегаситель. Он работает как тепловой щит, возвращая максимум тепла стенкам топки, предотвращая теплопотери. Друзья, а на этом наш ролик подходит к концу. Подписывайся на наши соцсети, чтобы быть в курсе всех горячих новинок. Всем тепла и до новых встреч!